Блин, круто, ты ж их не покупала, Дим. Это Нурлан Сабуров. Это Бэтмен. Бля, только не книгу, только не книгу. Это... Это же, это лапа. Это Джокер местный. Здравствуйте, я Джокер, Да я ты заебал, против. не надо мне книгу дарить. Хорошо. Теперь говори, чья версия понравилась. Блядь, картина, нахуй.